Ну, Бакинский Илья, 24 года. Вратарь, футзальный клуб Кардинал Ривна Стандарт. В аренде ты же принадлежишь другому клубу, тем более принадлежал клубу чемпиону. Ну, тяжело уходить, и тем более тяжело доказывать, чтобы тебя вернули обратно. Но ну, не просто ушел. А сейчас подписал контра контракт полноценный, поэтому не знаю, еще, наверное, тяжелее, потому что. Нужно тем более доказать, что ты тут нужен. Нужно помочь клубу наконец-то завоевать какие-то медали и так далее. Ну, вратарем нет, но ну, в футбол играть – да. В детстве все, наверное, о футболе мечтали. Потом узнаем об этом виде спорта. Ну, так в основном особо и нету свободного времени. Вроде кажется, две трени... ну, там, тренировка, два часа. Но ну, пока приехали, пока потренировались, пока домой. Покушать, отдохнуть, ну, такое. Понятно, если есть свободное время. Если у жены выходные, можем куда-то выбраться, отдохнуть, там, на природу или просто погулять. Ну, такое вот. У меня Хави Родригес. Почему? Очень сильный тренер, как в плане морального в самой команде. Все ему доверяют, все знают, кто он, все хотят с ним работать. И в плане техническом настолько он сильный, настолько сильная у него стратегия. Плюс он очень сильный мотиватор. Ну, то есть перед каждой игрой мы очень сильно настроены. Нет такого, ну скажем так, расслабона. Вроде как и устали бывали. Ну, все устают, ну, приходишь на игру, он бывает так зарядит, что у тебя ничего не болит, ничего не этот, и все хочется всегда. Ну, там в Продексиме, ну я был, у меня было три тренера, и все европейского происхождения. Ну, то есть все уже европейские более-менее, скажем так, подготовки идут. Плюс менталитет уже совсем другой там. Там нас всегда настраивали, что не должно быть. Вот тренера приезжают, как так происходит у вас в клубе, там, грубо говоря. Они пытались всех футболистов перестроить под, под свой менталитет. В кардинале сейчас э, Александр Бондарь ну, пытается давать вот эти все упражнения уже, но ну, более-менее все с мячом, все, э, скажем так, на упрощен... ну, на меньшую дистанцию поля. Ну, очень здорово. Так и надо, мне кажется, работать. Да, ну, не знаю. Судей бы был, наверное. Ну, конечно. Не знаю, всегда вперед, всегда побеждать, всегда быть первым, стараться. Не отступать назад. Кумир наверное, с Каседану. Ну, мне нравится очень сильный вратарь. Ну, был. Не знаю, стоит он сейчас или нет, но в Барселоне был очень сильный вратарь. Ну, насколько я застал. До этого еще был Луис Амада, который, наверное, один из лучших, но я очень мало видел его игры. Не знаю, у меня жена Херсонка, мне вполне хватает, очень красивая, поэтому Не знаю, я голкипер. Ну, наверное, в Продексиме мне забили центра поля за шиворот. Это товарищеские матчи, мы только на сборы приехали, я только приехал в клуб. Эмоции. Действо. Не нужно бояться, нужно просто делать свою работу и всегда приходить на тренировки с настроением, желанием и самоотдачей. Хочу, да, как последний вопрос пожелать всем, скажем так, юным футболистам, футзалистам, чтобы они развивались, прогрессировали. Ну и всегда у них было желание, не было боязни. Понятно, будут ошибки, но это приходит все с опытом, с возрастом и так далее. Очень мастеровитые футболисты, футболисты ошибаются, ничего страшного, поэтому нужно только работать. Подписывайтесь на канал Ассоциации Ровенской области, ставьте лайки, комментарии, и все будет хорошо. Не знаю, очень давно не, не хотел брать первый номер, как можно и не, не, можно и не первый. Но вот лично я не хотел. Вот у меня первый раз, первый номер. Не знаю, почему так. Вообще, семнадцатый просто занят. Взял бы семнадцатый. А тут решил попробовать первый. Может, пора что выигрывать. Пора менять.